Повторяю, улица Текла, 18, 6-й этаж. Порядок, задержи его. Приходилось убивать копов. Я это так не оставлю. Фарук Харес был чертовым человеком-невидимкой. Ты знаешь, кто мы? ЦРУ. Обнаружен пулемет «Скорпион», также 9,3 кило взрывчатки. Это похоже на месть. Мы думаем, что третий справа — это отец Эзры. Мы заполним их минуту молчания нашим торжествующим криком. Месть — лучший мотиватор. Этот человек полон ненависти. Домино. Смотрите в кинотеатрах с 6 июня.